Этот стильный холодильник из нержавеющей стали с функцией No Frost можно приобрести со скидкой. Соединяя в себе современные европейские разработки, устройство отличается рядом преимуществ. Есть зона свежести и возможность контроля влажности для хранения фруктов и овощей без потери вкусовых и питательных свойств. Технология равномерного многопоточного охлаждения, разные режимы работы, антибактериальное покрытие, металлические фреймы на полках, электронное управление, возможность перевешивания двери, двойной контроль качества и экономичное энергопотребление.